Доброго дня. Ми з України, а саме з Запоріжжя. Слава Україні! Героям слава! І як би сказав Тарас Григорій Шевченка, за дронатим супастата і будуть люди на землі. Це обов'язкова умова. А поки що електродвигун, генератор, вентилятор. От, Отже, з'явився такий вентилятор. Ось такий, Зараз покажу, у нього десь обрив обмотки на 220 вольт. І це гарна нагода поекспериментувати. И вот появился такой вариант. Вот это вентилятор был. Сейчас покажу. Вот это китайский. Вот такой. 5-6 ватт мощность на 220 вольт. Вот тут стоял вот такий статор, 0,1 провод. Я его вытащив, щоб не тяжкий был. И у него десь обрив обмотки. Чтобы перемотать його проблема. Ось. но механика гарна вот такий вентилятор и вот я наградил вот такий двигун безжелезный электродвигун тут обертается легко потому что в катушках нема сердечника железного железо вот тут где где магниты наклеены. Вот тут вот. О, магниты вот тут. Обертается легко. Вот тут 16 катушечек. 8 катушечек на один ключ. Включая. И 8 другий ключ. И так по, по черзе. Вот по такой схеме сделано. Вот тут один ротор и другой. И между ними статор. По 8 катушечек. Вот один канал на плюс и другой канал тоже на плюс. Всего 16 катушечек, здесь по 180 витков, 0,3 провод. И вот тут где-то между катушечек э, датчик холла 276. На него подается плюс, минус и два выхода, 2 и 3. Один выход подается сюда на один ключ, А другий выход сюда на другий ключ. Мосфет. і вони по черзі этот датчик их включаю в нужный момент. як только измениваются полюса, то есть тут желтый-блокитный. Желтый-блакитный. И жовтий, блакитний. датчик кола переключаю вот эти выходы. 2-3, 2-3. и включая ключи. И они по черзе включают катушки. А катушки двигают магниты на, статур, э, на роторе. Вот и все. Все просто. Вот эти диоды... А, вот тут вот... Вот тут, если осциллографом подивитесь, вот тут, на истоках, вернее, на стоках, мосфетов, то будет вот такая синусоида. То есть переменка. Ну и тут трошки будут выбросы зворотнее ЭДС. Ну, чтобы их уменьшить, стоят эти диоды, выпрямляют, получается вот такая постоянка уже. Вот тут красная то есть постоянка выпрямленная синусоида получается постоянка то есть э, двойгун одночасно и как генератор то есть тут переменку можно снимать чистую синусоиду а тут постоянку то есть одночасно Він робить як електродвигун і одночасно е, виробляє енергію. Тобто, якщо ключ включений, він робить як двигун. А якщо він закривається, тут з'являється полусинусоїда генераторна, Это то, що магніти наводять в катушках. Вот. І він робить як генератор. То тобто есть половину часу він робить як генератор, а половину як двигун. І так по черзі. То тобто есть електромотор, генератор. Ну і вентилятор на базі вентилятора. Вот и все Ээ... схема, вся схема. Ну тут три килоома пару резисторов и все. Дуже простой электродвигатель. Ось Так. Вот это один ключ. Это другой ключ. Ну и тут один резистор, другой и третий 75 Ом. Это чтобы зворотный импульс на плюс направить. И тогда он уменьшается. Так он может и 100 вольт достигать, а так ограничивается через резистор на плюс. Вот такая схема. Одночасно он как и генератор. Вот тут у меня сейчас подключено. Сейчас круто, ну. Бачите? На стрелку. То есть я генератор. Можно трошки Вот есть такий у меня двигун. Вот такий. Сейчас я включу его и покручу тут вот, что нам Сейчас вот отут переходничок поставимо. Включим окремий Блок живания. Подключим проводочек. Сейчас крутится. подивимось на пробу. поняли то есть он работает как генератор если его крутить другим моторчиком то есть мотор генератор Ось. сейчас мы его включим Сейчас уменьшим трошки для коговин. Вот. 4,7 вольта. Вот так. 5 вольт. 5 вольт, здесь 0,1 ампер. 1, а. 1 ватт мощность. Ну, 10 вольт, 0,2 ампера. 2, а. 2 ватта мощность.

0,5, 10 ватт мощность. Ну вот, 12 вольт, 0,3 ампера. Вот такие вентиляторы.

Бирша будет. Гарный получился вентилятор. Вот такие. И одночасно як генератор робить. Якщо вот тут от на В стоках подключить лампочку високу на 12 вольт. Вот до стоков транзисторов. Она будет выдавать генераторную ДС. Сейчас не видно. Ну, соответственно, итог живания. Педвисчивается. Был 0,3, стал 0,56. Ну, удвичи предвыщуется. В соответствии с правилом ленца генерация потребует энергии. Нияких и съед. Вот так. Зараз блок живлення выключаем. И посмотрим, как там он зроблений. Ну, это верхний ротор. Сейчас тут гайку открутим. Верхний рот. Вот такие. Вот 8 магнитиков. 4, 8, 16 магнитов что я кажу 16 магнитик вот такие вот такой ротор не такие 16 магнитиков квадратных здесь у меня тут есть вот такие магнитик 10 на 10 миллиметров и толщиной 1 миллиметр. Не велички. Но их 16. Тому вот на, этом металлическом роторе они складываются все магнитные поля друг с другом и, и складываются еще с нижним ротором с нижним ротором ну через катушки вот почему в катушках наводится ЭДС тут подставочки тут гаечка одна гаечка друга ну она нам не заважает сейчас выскрутим вот эти болтики Так, дрожжи. Третий. И четвертый. и вот статор с катушечками. Сейчас прилип тут. Вот, статор. Вот 16 катушечек. 8 на один мосфет и 8 на другой мосфет. Зализов в катушках нема. Ну, это тут старую плату я взял, почистил трошки. Вот, вот. такой статор получился. Так. Далее. Далее тут нижний ротор тоже 16 магнитиков квадратных 10 на 10 и на 1 толщиной вот такие тут и вентилятор крепится тут двумя шурупчиками сейчас выкрутим вот Один. И другой. Вот нижний ротор. Вот сюда шурупчиками. Вот все уже вентилятор. Вентилятор сейчас. Вентилятор снимем. Тут стопорное кольцо. Вот ротор старый ротор. А тут был старый статор. Вот так вот. Ну, здесь обрыв у него. Вот старый статор. А это новый статор. Без железа. Там подшипнички добрі Так, ну потім соберет. Ну такий электромотор, электродвигун, генератор, вентилятор. Далі будет.